Вернувшись из армии, я понятия не имел, с чего начать свою гражданскую жизнь. Конечно, служба закаляет и тело, и волю, но она не особо готовит к реалиям офисной работы. Тем не менее, я устроился в компанию, занимающуюся канцелярскими товарами. Респектабельное предприятие, степлеры, ламинаторы, даже эти разноцветные стикеры. Нагрузка была стабильной, но моя роль в основном сводилась к работе посыльным. «Александр, принеси это. Алекс, отнеси то. Саша, возьми еще 2 парней и перемести этот шкаф». Я решил начать карьеру с мышц, а не с мозгов. 3 недели спустя компания отметила свой 10-летний юбилей. На этот раз не в столовой, а в настоящем ресторане. Все были одеты с иголочки, костюмы, платья, идеально уложены. Я появился в свежевыглаженной рубашке и галстуке, взятом прямо из школьного отдела канцтоваров. Танцы начались после 3-го тоста. В этот момент я заметил женщину, которую раньше не видел, и пригласил ее на медленный танец. Она была изящной, ухоженной, с озорными глазами и легким ароматом, явно не из нашей офисной столовой. «Вы новенькая?» — спросил я. «Да», — ответила она с игривой улыбкой. «Я Александр. Месяц назад демобилизовался из армии, теперь работаю на складе». «А я Ира, с упаковки. Считайте меня вашим личным проводником в мир картонных коробок», — подразнила она, подмигивая. Танец прошел замечательно. Ира держалась уверенно, грациозно, у меня даже голова немного закружилась, и вовсе не от шампанского. «Честно говоря, я думал, вы преподавательница кафедры женской логики», — пошутил я. Она рассмеялась так звонко, что даже официант ухмыльнулся. Вскоре мы уже обнимались, как вдруг появился мужчина, мне едва по плечо, с мопсовым лицом, перекошенным от неодобрения. «Ирина», — протянул он, словно я украл его любимый стул. «Почему ты за него держишься?» «Потому что он мне на ноги не наступает, Толя. В отличие от тебя». Он попытался потянуть ее за руку, но я вежливо, но твердо встал между ними. Он толкнул меня, и в этой суете я случайно наступил Ирине на ногу. Она ахнула, и я инстинктивно оттолкнул мужчину локтем легко, почти игриво. Тем не менее, он оказался распластанным на стуле. Через несколько мгновений он ушел, а 2 коллег поддержали его. «Это был твой муж?» — прошептал я, когда Ирина смотрела ему вслед. «Ну, формально да, на бумаге. Но на самом деле, скорее, домашняя ссора. После того, как наш сын ушел в школу, между нами все развалилось. Когда напряжение спало, вечер продолжился. Ирина осталась. Друзья поддразнивали меня. «Расслабься, у тебя теперь есть телохранитель». Мы продолжали танцевать, смеяться, шепча шутки. Я чувствовал себя так, будто вернулся на тренировку, только на этот раз задача была не облажаться перед Ириной. Когда она собралась уходить, я разыграл самый джентльменский жест. «Позволь проводить тебя домой. Буду спать спокойнее, зная, что ты благополучно добрался». «Ах, Александр, если бы ты был таким же настойчивым в мои 20». Она замолчала, весело хихикая. Улица возле ее дома была темной. «Подожди здесь, я проверю», — сказала она. «Если Толя уже спит, я помашу из окна». Через несколько минут в квартире на 3-м этаже зажегся свет, и Ирина помахала мне сверху. Когда я подошел, она приветствовала меня. Толя так громко храпит, что ничего не услышит. «Заходи, мой защитник, на кухне безопасно». Я отложил куртку и опустился на угловой диван. Ирина села рядом, наклонилась и поцеловала меня. С этой кухни все и началось. Позже даже муж невольно помог нам. Да, Ирина была старше, но с ней было тепло и легко. Она видела во мне не мальчишку, только что вернувшегося из армии, а мужчину пусть и еще молодого. Так зародилась наша необычная, слегка безрассудная связь. Иногда мы встречались в офисе по выходным, когда ее муж уезжал на рыбалку, иногда в других местах. Она шутила, что я ее маленький праздник, а я называл ее своим неофициальным учителем женской логики.